Друзья, всех приветствую на своем канале. И, как вы, наверное, уже знаете, примерно с начала мая я занимаюсь постройкой очень большого проекта, просто огромной диорамы, и мне захотелось сделать что-то простое, то, что сможет повторить практически каждый. Сюжет будет довольно простой и понятный, и в качестве модели для этого сюжета я выбрал вот такое пассажирское судно от фирмы Revell в масштабе 1 к 1200. Конечно же, будет работа с эпоксидной смолой, с помощью которой я сделаю океан. Ну а в качестве пейзажа под это гражданское судно я не нашел ничего лучше, как сделать скалы. Но они будут отличаться от того, что я делал раньше. Я буду делать их полностью практически из пеноплекса, чтобы это было максимально похоже на натуральный камень. А прежде чем мы приступим к созданию этого сюжета, я хочу поблагодарить спонсора, благодаря которому вы смотрите этот видеоролик. Игра Викинги. Викинги — это стратегия, в которой каждый что-то для себя найдет. Ты можешь добывать ресурсы и с помощью них строить свой город, нанимать большую армию и прокачивать для нее оружие, а после нападать на игроков со всего мира. Ведь в Викингов играют уже более 20 миллионов человек, поэтому скучно точно не будет. Лично мне в Викингах нравится стильная, красивая графика, постоянная поддержка игры в виде частых обновлений и огромная вариативность разных действий. И еще немного о приятном. Мы совместно с игрой Викинги проводим конкурс с классными призами. 3 счастливчиков, достигших максимального уровня дворца до конца июня, среди всех участников получат возможность выиграть MacBook Pro, новенький iPad и клавиатуру к нему, а также iPhone 11 Pro за первое, второе и третье места соответственно. Друзья, каждый переход по моим ссылкам помогает развитию моего канала, поэтому скачивайте игру Викинги именно по моим ссылкам в описании. Не забывайте досматривать этот видеоролик до конца и ищите меня в игре под ником Art Models. А теперь приступим к постройке диорамы. В качестве основания я возьму, как обычно, пеноплекс. Для нижней части это будет кусок толщиной 5 см, а в качестве основы под будущую гору я взял кусок толщиной 2 см. Для того, чтобы надежно скрепить между собой эти два куска, в нижней части с помощью ножа я прорезал паз и посадил все это дело на клей. И еще дополнительно подзабил маленечко шпажками, чтобы было, прям наверняка. Чтобы мне примерно понимать, по какому принципу я буду создавать скалу, с помощью маркера я сделал примерные очертания выступов и слоев, и далее приступил к созданию этой самой скалы. Делать я ее буду практически полностью из пеноплекса, посредством того, что пеноплекс я буду ломать, и у меня будет получаться вот такая вот фактура. Для начала я наломал таких вот крупных заготовок, они будут как основные, и потом сделал немного мелких, чтобы заполнять ими пустоты. После этого один из кусков я нарезал тонкими слоями, для того, чтобы, соответственно, показать слоистость скал. Чтобы фактура была неровной, с помощью пеноплекса я создал выемки, а также в углу такой скос небольшой. Все это дело подрезал и после этого приступил к формированию. Вот эту вот слоеную часть я скрепил между собой с помощью проволоки, чтобы она стала одной деталью. И далее на клей ПВА я начал все заготовки свои приклеивать на поверхность. Для начала я, конечно же, приклеил только большие куски, после этого между ними я все промазал клеем и начал приклеивать маленькие куски. Способ очень простой, главное фантазия, и если она у вас, как и у меня, отсутствует, можно найти картинку в интернете, по которой можно будет ориентироваться. По завершению самые мелкие щели я просыпал мелким камнем и с помощью кусачек немножко некоторые части покромсал, чтобы было еще более все неоднородно. После этого подставку откладываю в сторону, чтобы клей ПВА смог высохнуть, и приступаю к модели, которая будет находиться на этой диораме. Честно говоря, от военной тематики я немного подустал, и поэтому решил сделать что-то нейтральное, ориентированное на новичков, то, что может повторить каждый. И, недолго думая, был выбран вот такой вот лайнер пассажирский. Он очень легко собирается, и этапов в инструкции больше, чем деталей в наборе, поэтому все очень просто и быстро собралось. И далее я приступаю к грунтовке.
Верхняя часть судна будет белого цвета, поэтому и грунтовку я тоже взял белого цвета и очень тонким слоем нанес ее на поверхность, для того, чтобы не испортить детализацию. Теперь модель откладываю в сторону, чтобы грунт смог высохнуть, и опять приступаю к скале. Беру гипс, разбавляю его с водой и добавляю туда клей ПВА. За счет клея ПВА гипс, во-первых, не будет трескаться, а во-вторых, время его работы значительно увеличится, но клея нужно добавлять не более 30% от общей массы смеси. Далее, опять же, все просто. С помощью широкой плоской кисти я в первую очередь промазываю все щели и стараюсь, чтобы гипс по минимуму попадал на фактуру пеноплекса, чтобы ее не испортить. Также на этом этапе можно подправить некоторые моменты, добавив еще рельефа и всего такого. После высыхания гипса осталось нанести какой-нибудь финишный слой, можно даже использовать какую-нибудь гипсовую шпаклевку, но я возьму текстурную пасту, разбавлю ее с водой, чтобы получилось, она достаточно жидкая, и этой смесью я промажу, опять же, всю поверхность с целью выровнять ее. На этом, наконец-то, все, так скажем, грязные работы завершены, и можно приступить к самому интересному этапу. Это покраска. Первым делом с помощью белого цвета я покрашу сам лайнер. Здесь особо показывать нечего, потому что опять идет белый по белому. Поэтому сразу перейдем к следующему этапу. Скалы я загрунтую с помощью светло-песочного грунта. Так как поверхность шероховатая и очень неоднородная, перед грунтовкой я ее смочил, чтобы грунт лучше ложился. Нижнюю часть подставки я покрасил синим и голубым художественным акрилом. По сути, здесь цвет не важен, важно просто создать такую небольшую пленочку, чтобы не выходили пузырьки после того, как зальется эпоксидная смола. Снова приступаю к модели судна, и, наконец-то, сейчас будут этапы, которые на камере хотя бы будут заметны. Для начала я буду наносить черный цвет на нижнюю часть этого лайнера, и, чтобы нанести его более-менее ровно, прибегну к помощи малярной ленты, поэтому по всему периметру ее наклеиваю. Акрил я взял от фирмы Revell, потому что их черный цвет мне показался самым насыщенным в сравнении с другими производителями, и наносить краску я буду в 2 слоя, чтобы перекрыть белый. Малярную ленту, не дожидаясь полного высыхания, я снимаю и после этого подкрашиваю мелкие недостатки. И помимо этого крашу другие элементы: шлюпки, катера, а также верхние палубы. Теперь настало время приклеивать декали, и это оказалось самым сложным этапом, потому что необходимо было тонкую линию по всему периметру приклеить. И не просто приклеить, а сделать это ровно, поэтому получалось, конечно же, не с первого раза. После установки декали на свое место промакиваю с помощью ватной палки, чтобы убрать лишнюю жидкость, воду. Снова отправляю модель на сушку и приступаю к скале. Ее я решил покрасить в разные оттенки коричневого и серого цвета. И перед покраской, естественно, всю поверхность обильно смачиваю водой. Это будет главной фишкой. И первым делом наношу белый цвет, в основном на выступающие части. После постепенно начинаю добавлять цвет и пользуюсь водой, опять же, тем, что она нанесена на поверхность. Благодаря ей краска на поверхности дополнительно смешивается, появляются новые оттенки, и она, так скажем, стекает вниз, и благодаря этому получается очень интересный эффект. Благодаря этому скалы не выглядят плоскими и однородными. Между делом я нанес на модель матовый лак. Он понадобится перед следующей манипуляцией с ней.
После высыхания краски на скале решил добавить еще немного эффектов, самых основных. Это метод сухой кисти цветом слоновая кость. Просто по выступающим граням прохожусь. И, конечно же, добавил немножко теней с помощью темно-серой масляной краски. Эффектов так немного, потому что основной цвет задала покраска, и не хотелось бы все это дело портить. С помощью белого акрила изобразил, будто бы по скале течет вода, и приступил к озеленению поверхности. Буду использовать покрашенный и натертый на терке поролон. На горизонтальные части, то есть на выступы, наношу обычный клей ПВА и просто посыпаю поролон на поверхность. Он у меня двух цветов, один потемнее, другой посветлее, чтобы было чуть-чуть поинтереснее. Также для разнообразия добавил немного покупной мелкой присыпки и зафиксировал ее с помощью специального фиксатора. Можно, в принципе, это не делать, и без нее будет хорошо. Теперь настала самая аккуратная часть этого видеоролика. С помощью смывки черного и синего цвета я буду выделять все иллюминаторы. Старался все это сделать не монотонным, в некоторых частях слегка не докрашивая, чтобы был немножко другой оттенок, как бы блики изобразить, ну, в общем, чтобы смотрелось поинтереснее. После высыхания с помощью разбавителя для эмали убираю все излишки смывки и подправляю косяки. Настало время эпоксидной смолы, но прежде чем ее заливать, я, конечно же, сделаю опалубку. Для этого беру пластиковый коврик для резки, из него я нарезал полоски, приклеил на клей ПВА и дополнительно все проклеил малярным скотчем, чтоб наверняка. А с помощью моделирующего геля я промазал все щели для герметичности. После этого можно приступать к заливке смолы. Красить я ее буду с помощью масляной краски. И в этот раз воду я решил сделать светлого оттенка, потому что всегда делал темного, и просто нужно делать что-то новое и другое. Тем более, что работа весьма абстрактная, и пусть будет. Замешиваю масляную краску, потом смешиваю смолу с отвердителем и приступаю к заливке. Модель к поверхности я прикрепил с помощью куска пеноплекса, и это, конечно же, было ошибкой. Все мои видеоролики с эпоксидной смолой без ошибок не обходятся. Но, наверное, это даже плюс, потому что, глядя на мои ошибки, допускать их вы не будете. После высыхания первого слоя эпоксидной смолы наливаю тоненький слой второй. Цвет я уже сделал такой бирюзовый, получился в итоге интересный градиент, то есть переход. На всякий случай предупреждаю еще раз, что это работа абстрактная, это я говорю для любителей поиска во всем реализма. После застывания смолы убрал опалубку и обклеиваю края диорамы с помощью бальса, как обычно. Чтобы она ровно и плотно прилегала к краям диорамы, я прижимаю ее под собственным весом, а также использую струбцину. Дело осталось за малым — нанести рябь и волны. Делать я это буду, конечно же, с помощью моделирующего геля. Первым делом создаю волны, которые идут от корабля, а также от водопада со скалы. Они будут самыми большими. А с помощью широкой толстой кисти я наношу на всю поверхность тычковыми движениями мелкую рябь. Напомню, это масштаб 1 к 1200, поэтому рябь мелкая. Вот здесь есть немножко реализма все-таки. В завершении края подставки я окрашу в черный цвет, заднюю сторону и боковые я покрасил в темно-серый, и вот такой вот результат у меня в итоге получился. Обязательно напишите в комментариях, нравятся ли вам вот такие простые работы, делать ли их дальше и что конкретно из этого видеоролика вам понравилось больше всего, чтобы я акцентировал на этом свое внимание в дальнейшем. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь, желаю продуктивного творчества и до новых встреч!